технологическом процессе переработки нефти для охлаждения нефтепродуктов используют погружные холодильники-конденсаторы. Конструкция таких конденсаторов довольно проста, и в ее состав входят трубчатые змеевики, собранные в секции, погруженные в стальные резервуары прямоугольного сечения, называемые ваннами. Корпус ванны укрепляется стойками и поперечинами. В верхней части стенки связываются между собой тягами из круглого прутка для предотвращения раскрытия. Устанавливаются погружные холодильники-конденсаторы преимущественно на открытом пространстве, на железобетонных постаментах. Охлаждающая вода попадает в ванну от коллектора, расположенного с одной стороны по опускным трубам, а нагретая удаляется через сливную перегородку, стекая в приваренный к противоположной стенке карман, а затем попадает в колодец системы оборотного водоснабжения. В секции горячий нефтепродукт поступает от входного коллектора сверху, а выход охлажденного нефтепродукта производится по отходящему коллектору снизу. Выходные катушки, соединяющие секции с коллектором, проходят через стенку ванны и имеют сальниковое уплотнение для исключения протекания воды наружу и компенсации тепловых напряжений. Теплообмен происходит следующим образом. Горячий продукт нагревает стенки змеевика, которые, в свою очередь, передают часть тепла более холодной охлаждаемой среде. Освобождение ванны от воды и иловых отложений для чистки и проведения ремонта производит через дренажный штуцер, расположенный на боковой стенке над днищем. Часто под секцией погружного холодильника подводят специальные трубки с высверленными отверстиями, маточники, для подачи воздуха и проведения периодического барботажа наружной поверхности трубного змеевика. К преимуществам погружных холодильников-конденсаторов можно отнести надежность и простоту в эксплуатации, удобство чистки и ремонта, возможность применения дешевых материалов в изготовлении и длительный срок эксплуатации. К недостаткам – большие габариты, малая интенсивность теплообмена, а также большой расход воды, который требует специальной реагентной обработки.